Собор построен в стиле позднего барокко, известным немецким архитектором Готфридом Гофманом за деньги поляка Николая Потоцкого. Собор строился 11 лет, с 1771 по 1782 год. В соборе сохраняется известная чудотворная Почаевская икона, привезенная из Греции, известным митрополитом Греции Неофитом, подаренная Анной Гойской, и в результате исцеления брата Анны Гойской уже была подарена Почаевскому монастырю. Я часы куранты, которые идут каждых 15 минут, в зависимости, как их настроен.